гулять? Лайда, ко мне. Ко мне. Ну, поехали, нет тут ни хрена. Что ж за день такой, а? Тьфу! Бляха-муха. Ко мне! Оглох, что ли? Слышь, тебе говорю. Ну и молчи, хрен с тобой. Ну и что за бардак? Убить хотели? В лесу покатать. Я серьезно. И я. Да не мудри ты. Мужик, какая тебе хрен разница, чего, почему? Оно тебе надо. На дорогу смотри.
Куда едем-то? В город. Объезжать надо! И как? Назад, до леса и другой дорогой! Куда назад? Да вперед, баран! Тебе не хватило? Еще хочешь? Да не пройдет, говорю! Ты видишь болото, на пузо ляжем и все! Я сказал, вперед давай! Ну, как знаешь! Ну, вылезешь, что ли? Зачем? Чтобы легче проскочить. Ага, конечно. Че ты думаешь, брошь, что ли? Ничего я не думаю. Хотел бы раньше бросил. У леса. Слушай, жми давай! Сцепление больше будет. Ну ладно. Человек. Давай, сволочь! Давай! Параша! Ну, сделай доброе дело. Давай! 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 Сука! Сука! Давай! Все! Приехали! Рухай, богатый! До города далеко? Пешком, что ли? Ну а как? Да целый день идти. Дорогу знаешь? Да знаю, вот она. Нет, через глушь надо, чтобы лес, овраги. Ты в этом смысле? Ну. Можешь сообразить? Ну, соображай, куда, в какую сторону? А машину как, здесь оставить, что ли? В карман положи. Я серьезно. Ты с башкой в ладах, мужик, у нас жопа горит, а ты за этот лом трясешься. Ладно, погоди. Куда полез? Да хлеб, тут колбаса. Какая колбаса? Ты что там делаешь? Да погоди ты, чем подцепить-то? Ты с дуба рухнул, придурок, у нас времени ноль, нахрена тебе эта магнитола? Да я купил только, ты мне новую подаришь, что ли? Ты охренел, урод! Себя приди, баран, жить хочешь? В какую сторону? Туда. Бегом! А? Бегом! Через не могу! Не могу, босс! Хоть стреляй дальше пешком только! Как я пешком, ушлепок! Погляди вокруг! Давай хоть до леса дотянем! Ну не могу! Мне хомут не нужен, мужик! На себе не потащу! Тогда беги один, у меня сил больше нет, сейчас сдохну! Пошел ты! Погоди! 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 Ну ты якорь. До города 40 километров. Ты ведь тоже целый день бежать не сможешь. Я смогу. Коломагу твою найдут, поймут, что мы ходом. Начнут искать, без вариантов. Ты пойми, земляк,
Я эти места хорошо знаю. Пойдем там, где машина близко не пройдет. Побродят, послоняются и домой свалят. Не свалят. Нас здесь все равно, что мышей в поле искать. Без разницы. До последнего упираться будут. Под каждой елкой понюхают. Не те люди, не тот случай. Ну, тебе одному, конечно, быстрее. Только без меня ты целые сутки бродить будешь. И не факт, что дойдешь. А там уж сам решай. Ладно, хрен с тобой. Пойдем пешком. Патронтаж снимай. Тут недалеко железка есть. Вот. Там эшелоны с углем до электростанции. Поезда ремонтные. Может, тормознем кого-нибудь? Поглядим. Значит так. Дорога нервная будет, а ты, видно, не боец. Так что сейчас соберись, чтобы потом не сдуться. И сразу предупреждаю. Не болтать. Не орать тем более. Говорить только по необходимости. Смотреть, слушать в оба. Если звуки какие странные, шорохи, показалось что-то, тут же говори, понял? Понял. Михаил? Дорогу показывай. Ну и как мне теперь тебя называть? Никак. А надо будет сам позову. Странный ты. Нам с тобой вместе хлебать, а ты даже имя свое не говоришь. Чего нам с тобой знакомиться? До города доберемся, я тебя там забуду. Как так? Вот так. Да ты хоть бы спасибо сказал. За что? Слушай, у тебя совесть есть? Нет. Ну и гнилой ты человек, ну, а? Ну все такие. Да кто все такие? Ты, например. Я тебя с того света вытащил, слышишь? Хорош, земляк. Страшно! Страшно! Не надо, не стреляй. Что, про семью, про детей мне сейчас запоешь? Все мы герои, пока дуло в рожу не сунули. Если бы те трое меня догнали, уехал бы? Уехал бы! Их трое и один. Что бы я сделал? Ну и что, человека убивать? Уехал бы! Да я тебя знать не знаю, что мне сдохнуть рядом с тобой! Уехал бы! Да! Вот видишь, земляк, над головой у тебя не светится. Так что я тебе ничего не должен. Ты мне никто, и я тебе никто. На то мы порешим. Куда нас привел? Это пуля огромная. Его не обойти. Придется напрямик. Но нет другой дороги. Машина близко не пройдет. Что такое? Водка? Ты охренел, что ли? Весь день на нервах! Придурок! Напьешься, страх потеряешь, соображать перестанешь. Нам сейчас каждую секунду на стреме надо быть, а ты глаза залить хочешь? Да я глоток только, стресс снять! Посмотри, руки трясутся, мотор ходуном! Все, разговор окончен. На землю! Друзья наши.
А враг видишь там? Как только заедет за кусты, поднимаемся и чешем, чтобы земля горела. Не успеем, хана, в поле не спрячешься. Готов? Да. Бегом! Ну давай же! Шевели ногами! Сейчас! Сейчас! Что ты заела? Бегом! Да бегу я! Бегом, резче! Ну не могу я, сердце! Резче, тварь! Сейчас! Прилипли. За что? За дело. Вали отсюда. Ружье отдай. И не ходи за мной. И что мне делать? Грибы собирай. Да и провались ты. Земляк. Бляха, муха. Эй. Парень, что с тобой? Земляк, да ты скажи, что мне делать-то? Ну, тебе плохо, да? Бляха-муха, твою медь. Держись. Что с тобой было-то? Не твое дело. Бедолага. Только жалеть меня не надо. Вниз? Ага. Ага. Другой дороги нет, что ли? Какой дороги? Нормальной, который обещал. Будешь по канавам каким-то. Тут вообще хоть с парашютом прыгать. Ты привязался? Я специально, что ли? Наверное. Иди ты! Да, конечно, специально. Делать мне больше нехрена бродить с тобой здесь, прибором сосна околачивать. Вы что, кореша-приятели, что ли? И я балдею тут приятной компании?
Мало того, что вляпался по самые гланды, так еще ты зануда идешь. Сопишь две дырки. Чуть что сразу орать, драться, матом обкладывать. Я тебе паркет до города не обещал. Извините, тут охотятся. Они с бабами гуляют. Слушай, валенок, ты, может быть, вообще дороги не знаешь? Чего? Боишься, что брошу? Вот и водишь наугад. Да пошел ты! Что такое, обиделся, что ли? Я здесь еще с батей охотился, а ты мне такое предъявляешь, щенок. Я здесь каждый метр протопал. Эй! Эй, ты куда? Эй! Давай быстрее. Сел? Ну давай уже, чего ты рисуешься? А вы слезь с меня! Я сломал себе что-то! Я сейчас тебя сломаю, не слезешь! Ну-ка, я кружок погляжу. Ага, конечно. Ну покажи хоть так из рук. Зачем? Ну покажи. Ё-моё. Ободрал. Чего ободрал? Да все ободрал. Приклад, ствол, царапины какие. Бляха-муха, а? Ну, ладно, трагедия, что ли? А что, нет, что ли? Что она, из золота? Ты сейчас заплачь мне. Ядрёна медь, а? Тыл-то без гармошки. Фу. Тополь без лампочки. Слушай, эй. Ну ладно тебе, что ты как маленький. Тут лаком покрасил и все, а ствол отшлифовать можно. Что ты мне гонишь? Что ты гонишь-то мне? Я что, не вижу, что можешь, что нельзя? Отдал на свою голову. Дали тебе ружье. Держи крепко, как мужик. Откуда у тебя руки растут? Слушай, я такое в руках держал, тебе и не снилось. Балду, что ли, свою держал, а? Боец хренов, двустволку паршивую не можешь удержать. Слышь, ты ж сам на меня грохнулся. Хорошая, услышь меня, красивая, заря моя вечерняя, любовь неугасимая. Че, мешаю? Да нет. Весело, что ли? Да не то, что. Так, отвлечься. Понятно. Да-да-да. Да-да-дам, та-ра-да-дам, парам-па-пам, пара-па-па-па-па-па-пам, пара-а-да-да-дам, Thank you.
обед. У них нет обеда. А у нас будет. А то быстрее с голодухи сдохнем. Садись. На, держи. Да берите, говорят. Слышь, земляк, а у тебя семья-то есть? Побеседовать охота. А что делать-то? Заняться-то вроде больше нечем. Черт его знает, сколько до города еще пилить. Всю дорогу молчать, что ли? Не, ну я в твои дела не лезу. Так, в общих чертах интересуюсь. Семья, говоришь? Ну, есть. А дети? Что дети? Сколько? Трое. Ты гляди, с виду молодой, а успел. Долго ли умеешь? Не скажи. Мы с женой первого 6 лет ждали. Думали, Господь не наградит. Помню, ночью вскочила. Тошнит, значит. Глаза шарами. Рвет, рвет. Так до утра с унитазом и обнималась. А накануне у тещи день рождения был. Она холодец все нахваливала. Ну, я-то не любитель, а жена за ушами трещит. Ну, думаю, угостила мама родной дочь. Ну, утром скорую, больницу. А там уже сказали, что беременна. Помню, там в стационаре палисадник, и клумба цвела. Я всю клумбу в охапку и в палату. А потом с врачом умывали. Молоденький такой. Поначалу все отказывался. Ну, мне разве откажешь? Я всю смену споил. Санитарок, акушерок. Ну вот, когда первого-то родила, про второго уже и не думали. Да. А сейчас третьего носит. На УЗИ сказали, тоже пацан. У меня двое-то мужики. А у тебя? У меня все трое девки. Значит так, как только рельсы задрожат, считай, едет. Стоим на месте и ни шагу. Сигналить будет, дудеть. Стоим, как вросли. Если поймешь, что забздим и свалим, не остановится. Слышь, а чем ты все-таки занимаешься? В смысле? Ну, не теряешься. Че да как, знаешь. Припады твои. Стреляют тебя не просто так. Ты бандит, что ли? Что, похож? Да нет, вроде. Ну, значит, не бандит. Бандиты люди несчастные. По тюрьмам сидят, наколки, цирроз. Не дай бог. Так чего же вы тогда не поделили? Зачем тебе, мужик? Любопытно. За что башку оторвут, если вдруг? Да просто все. Человеку надо денег и власти.
Сильному человеку еще больше денег и власти. А молодому и сильному? Больше всех. Вот и грыземся. И не надоело по полям бегать? Ну, а по-другому никак. Так им мама родила. Ну, ты посмотри на меня, мужик. Ну, что мне, поваром в столовке париться или гайки на заводе крутить? Родился с зубами, живи хищником. Это сейчас мы с тобой песни свистим, отпустил нас маленько. А если что, ты уж не обессудь. А Бога не боишься? А он есть? А как же? Это на иконах, что ли? Так это люди нарисовали. Боль есть, смерть есть. Бога я не видел. Бога овцы придумали. Волков стыдить, чтоб поменьше кусали. Девочка моя нашлась! Иди ко мне, хорошая моя! Испугалась, да, бросил тебя одну. Ну, прости, прости, родная. Лайда, девочка моя родная. Нашлась. Умница, умница. Да тихо ты. Потерпи, все будет хорошо. Тихо. Заткни. Заткни ее, сказал! Со мной! За мной быстро! Ко мне! Ко мне! Лежать! Тихо! Ну тихо, тихо! Ты где эта дура? Заткни ее! Заткни! Вань, сгоняй, погляди! Тихо! И все тут сдохните, скоты! Дай нож. Чего? Нож. Зачем? Дай тебе, говорят. Ты что задумал? Кончай, наверное, собаку. Нет. Слушай, ты головой прикинь, залазить где не надо, и все. Она молчать будет? Ты с ней договорился, что ли? Дурака-то не включай. Не, правда, она спокойная. Ей-богу. От нее на охоте никакой пользы. Я ее так, чтобы не скучно было, беру. А так она ленивая. Птицу через раз гоняет, молчит все время. Я слышал, как она молчит. Нет. Ну нельзя. Ну никак нельзя. Я ведь ее щенком взял. Чуть хворь какая на руках носил, как с детем возился. Дальше. Нет! Не трогай ее! Не дам! Слушай меня, идиот. Это животное, у нее мозгов нет. Но у тебя-то должны быть. Ты жить хочешь или нет? Но она же тоже живая. Слышь, ты живая! Я сейчас из ружья ее грохну, все равно терять нечего. Только хоть рядом никого. Не надо. Ну, пожалуйста.
Вань, хреново совсем, а? Ну надо потерпеть, царапина. Да ладно, видел я. Приехали на пару минут, дали? Не ори. Ты мне рот не затыкаешь. Кто нас сюда притащил? Он мне одному нужен, что ли? У тебя задница не горит? У меня дырка в животе, а ты на ногах. Ладно, хорош, успокоились. Мать твою, так, он сейчас загнется, ему в больницу срочно надо, Олег! Слышь, Олег! Нет. Не понял, что? Никто никуда не поедет. Закончим дело, свалим. Ты за меня не решай, сука. Хочешь пешком иди? Олег, адекватно, ему хреново. Я вижу. Давай без дураков, где их сейчас искать? А он умереть может. Может, и нам загнуться за компанию? Чё ты мелешь? Чё ты мелешь? Уедем, считай, упустили. Кого, дебил? Ты приди в себя! Он сейчас сдохнет здесь! Уедем, всем конец. Кончай! Это Ванька. Это наш Вань. Успокойся. Давай. Не визжи. Туда-обратно, 3 часа. Уедем, вернемся только к ночи. За это время они будут в городе. Я не прав? Я не прав? Ладно, поехали. Гнида я. Жизнь заставит, и человека придушишь. Мы ж с детства друзья. Все 4. Считай, как братья. Такое вместе прошли, вспоминать страшно. Но это пока молодой за друга, хоть в огонь. Потом жизнь пригрела. У всех жены, дети. Никому умирать неохота. Поехали в баню, говорят. Ну, а я ни сном, ни духом, ну, поехали. А они в лес, на колени, ствол в затылок. Извини, братан, засветился, нас за собой потянешь. Все мы гниды, если жить хочется. Вроде свезло. Шевели ногами. Слышь, мужик, до города надо, подвезешь? Нет, я тут с ночевкой. Отвезешь, вернешься, делов-то. Ну
что, оборзел, что ли? Ага, сейчас. Очень надо, старик. Тут такое дело. Да по мне хоть какое. Говорю, не повезу. Приехал только. Слушай, тут между жизнью и смертью. Вот я и гляжу. Еле живые. Прям помрет сейчас. Похмелье-то. Да нас убить могут. Кто? Да отморозки здешние, бандиты. Еле сбежали от них. Тебе, кстати, тоже здесь небезопасно. Чё ты мне чешешь-то? Да ты глаза разуй, придурок! На нас живого места нет! Да я вижу, что живого места-то нет. Ну, понятное дело, нажрались, подрались и заблудились. Теперь домой охота. Он на дорогу выйдет, здесь же не тундра. Подцепьте кого-нибудь. Ладно, мужик, спасибо. На здоровье. Значит так, я сейчас на тот берег. Вплавь. По воздуху, блин. Зачем? Затем, валенок. Пока плыть буду, держи его на прицеле. Дернется, стреляй. Куда? Куда попадешь. Главное, чтобы не сбежал. Переплыву, ключи отберу и домой поедем. Готов? Я не смогу, человек. Жить хочешь? Значит, сможешь. Заряжено. Поехали. Мозга-то ваш прополощите. Только ты купайся где-нибудь в другом месте, здесь рыбу распугаешь меня. Эй, ублюдок! Я к тебе в гости! Ключи от машины мне приготовь там! Ага, сейчас. Сейчас, конечно, не завтра же. А побежишь, картечу в жопу получишь. Ну или там, куда придется. Держи его. Мужики! Вы что, обалдели, что ли? Стой! Кончайте! Не трави душу! Стой! Да пошли вы, придурки! Стойте, говорят! Стрелять буду! Вали его! Да не могу я! Чё, порешу тебя, суку! Стой там! И чё, убьёшь меня? Ты ж не можешь человека! А ты не человек! Thank you.
Старик. Эй, старик. Че надо? Транспорт есть какой-нибудь? Нету. А ружье? Самогонка есть. До города знаешь как? Знаю. И куда? Туда. Куда туда? Туда, куда? Понятно. Слушай, старик, к тебе тут часом никто не заходил? У него спроси. Джон, не дергайся! Сергей! Олег, он здесь, не заходи! Солнечные мозги вышибу! Завел машину, включил зажигание. Ствол на землю. Ствол никак, даже не проси. Обоих положим. Ладно, заводи машину. Олег, не давай ему, ни хрена не отпускай его. Ну, закрой. Не сделает, сдохнешь, слово даю. Не слышу мотора. Не отпускай его, Олег. Ты что, борзеешь, дубина? Убью нахрен! Ладно, дурака свалял. Выходите. Еще раз сваляешь, обойму в рот ему выпущу. Олег, не отпускай его! Если он тебя завалит, один не потяну. А Ванька как, зря? Главное, здесь не сдохнуть, а там видно будет. Выходите. Все, выходим! Машины. Этот со мной поедет. Зачем он тебе? Тут город за лесом. Я сказал, со мной поедет. Садись обратно. Стоять! Отпусти его, сказал, сейчас курок нажму. Так тебе машина нужна или он? Че вы творите, мужики? Слышь, колдырь, иди бухай, без тебя разберемся. Да вы посмотрите кругом. Все развалили, засрали, растащили по кускам. Никому ничего не надо, каждый под себя гребет. Из-за бумажек перегрызлись, по головам, по краям ходите. Душа не болит. Плесень кругом.
Даниил. А вы, брат и брата. Иди, отец. Поздно нас отмаливать. Черти мы не люди. Щенок нездоченый. Ладно, расходимся. Отойду метров на 100, отпустим их. По рукам. А он стоит того? Смотри, не прогадай, живым отсюда не уйдешь, слово даю. Назад на меня. Что ты делаешь, дурак? Сейчас бы сел и уехал. Обойма где? За поясом. Дурак. Спасибо. Не ожидал. Андрей. Не рискуй, Олег, сами вылезут. Укрытие надо. Надежное. Найдешь? Найду. Где? Там, в конце улицы. Значит так. Скажу, бежать бежишь. Кричу стоп, прячешься. Понял? Понял. Готов? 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 Да. Бегом! Сергей, мужик дергает, накрой его! Уйдет! Завали его! Тормози, Олег, маш, уйдут. Тормози, говорю, болтай. Уйдут, говорю. Суки, гони.
не в обез перережем. Голова не поднимай. Сиди! Ну ты достал меня, гнида! Не лезь, Сергей! Остынь! Сейчас прикинем. Ладно, умники. Ты куда? Не бзди, не брошу. Давай. Таньку с девчонками не бросай. Сделаем. Кто первый? Чего? Нет. Козлы поганые! Я-то здесь при чем? Это же ваши дела, суки! У меня дома дети! Жена драники жарит! Завтра к тёще на дачу крышу крыть! Шестой разряд дадут на той неделе. Я жить хочу, слышите? Уроды! Жить! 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 Жить!
жить хочешь? Сергей? Да. Живой? Лечу. Неси ружье. Дай ему патрон. Убьешь его, отпущу.